У нас нестабильная работа двигуна на холостом ходу петрая пропуски зажигания и показывает малый расход воздуха в опуске. Сейчас делаем присолку двигуна, даем дымогенератором дым, даем небольшое давление, чтобы было и одеваем и наблюдаем у нас разряжение двигуна неправильное у нас тут а есть чуть-чуть подсос воздуха отсюда у нас получается блок керования думаю что бедна смесь а на самом деле она не бедна у нас пропуск, у нас поменение. Дивимся еще. Да, еще есть моменты.